10 ноября. После Вьетнама приехал. Парни 2 печи сделали, пока меня не было. Это будет 41-я печь в 2019 году. Но здесь будет с этой стороны большая топка. Заказчик материалы сам покупал. Это мне вот она не нравится. Метовская дверка. Он купил 630, по-моему, у нее ширина. Вот, она будет с этой стороны стоять. А здесь будет варочная плита. Там тоже литкомовская дверка будет. Где она? Вон там. Вот эта дверка. И будет духовка. Духовку еще не привез. Завтра привезу. Духовка будет выходить сюда. Здесь будет будет половина кухни, там будет зал. Вот первый ряд разложили. Кирпич получается у нас улан-удэнский. Такой не очень хороший. Весь в трещинах. Тоже заказчик все сам приобрел. Наша задача только сложить. К исходу первого дня подняли от фундамента 7 рядов. Здесь каменопечь с этой стороны. Завтра будем устанавливать дверки. Я думаю, полочку уже вторую тоже сделаем, которая над дверкой будет. За 4 дня печь сложили. Осталось дымоход на втором этаже и на чердаке. С этой стороны каменопечь. Здесь варочная плита, духовка. Печь закончили. Пятый день, ну 4,5 дня делали. Затопили. Все работает. Все красиво. Участники. Ну здесь затапливать не стали. Заказчик сказал, не надо. Там проверили. Все. 41-я печь в этом сезоне готова. Все, духовка греется. Я не слышал, что там говорили, я сам говорил. Ну, примерно как телевизор размером.